Добрый день, дорогие друзья! Александр Белов, птицы, потомки древнейших людей 18, 10, 20, 20. Скелет вероятного предка птиц. И птица, и человек имеют общий план строения. Сравнение скелетов человека и птицы в рукописи XVI века французского натуралиста Пьера Белона. Ну и вот прослеживается сходство анатомического строения. Стопа бывшего человека. Для быстрого схватывания пальцами и быстрых скачков по земле у предков птиц формируется новый внутриплюсневый интотарзальный сустав. Ну и, как говорится, стопа переходного звена не сохранилась в ископаемом состоянии, птичья лапа. Ну и вот, в общем-то, голеностоп. А это, в общем-то, голеностопный сустав, а это формирование нового межплюсневого сустава. Межпредплюсневого для удобства хватания пальцами и скачков. Ну и исчезновение, сращивание, последующее голеностопа. Итак, внешнее строение человека и птицы очень даже похоже. Живот, спина, руки, ноги, как говорится, крылья, тело, хвост. Мы имеем дело с живыми формами, их окаменелостями. Это хорошо устойчивые и приспособленные организмы. Приспособление к среде обитания, образу жизни у них происходило много времени назад. По масштабам геологического времени это довольно стремительно и локально происходило. Поэтому окаменелости переходных форм не сохранились. Эти переходные формы не дожили до нашего времени. В виде окаменелости фасилий сохраняются формы устойчивые и широко распространенные. Птицы наглядно иллюстрируют это правило. Тем не менее, в морфологии птиц сохранилось немало рудиментов человеческого тела, доказывающих происхождение от древнейших людей, останки которых также до давности времени не сохранились в каменной летописи Земли. Ну а вот противоптицы, энанциорнисовые, в общем, у них, как говорится, все устроено иначе, чем у современных верохвостых птиц, к которым относятся современные группы. Ну, например, вот маховые бугорки локтевой кости свидетельствуют о том, что приспособление к полету у этих птиц сформировалось независимым образом от современных птиц. Ну, это вот птенец, которому около 100 миллионов лет, найденный в Бирманском янтаре. Он частично покрыт перьями, и что любопытно, в общем, сразу маховые перья вот у него, и он мог летать буквально после рождения. Это указывает не только взрослые формы приспосабливаются к новой воздушной среде обитания, но также и эмбрионы, плоды. Особенности скелета, связанные с полетом. В общем, все переделывается. Вилочка тоже переделывается. Ну, что такое вилочка? Это, в общем-то, ключица, длинная шея и так далее. Пряжка, в общем, возникает. Вот потом можно рассмотреть дальше. Вилочка представляет своего рода пружину, амортизирующую резкие толчки при взмахе крыла полете. В каждом взмахе она немного сжимается и возвращается к исходной форме. Ну, вот ключицу у человека свяжет твердой опорой, распоркой, на которой подвешивается лопатка и свободная конечность. Этот механизм подпускает верхнюю руку, то есть верхнюю конечность грудной клетки, так, чтобы иметь, в общем-то, максимальный диапазон движения. Ну и вот трансформация этих ключиц человеческих в вилочку у птиц. Ну и клюв, бывшие человеческие челюсти, они превращаются в клюв. У предков птиц руки перестали играть манипулятивную роль, так как преобразовались в крылья. В этой связи челюсти вытянулись вперед, покрылись роговым чехлом рамфотека, превратились в орган-манипулятор. Ну и здесь мы, конечно, с вами видим, что виды клювов очень разные. В общем, у хищников он загнут вниз, в водных, в общем-то, они удерживают скользкую пищу, поэтому им нужен клюв совершенно другой, с зубчиками. Ну вот у кулика, сороки долото, чтобы раскрывать раковину, у калибри шприц для высасывания нектаров, у баклана гарпун для ловли рыбы и так далее. То есть челюсти приобретают совершенно специализированный вид у современных птиц. У козадоя сачок, чтобы ловить насекомых в воздухе. У креста щипцы для раскрывания шишек. У попугая это щипцы для колки орехов. В общем, для колки орехов процесс пищеварения происходит у птиц быстро и энергично.
появляется зоб. Что такое зоб? Это вырост пищевода. Ну и в общем он мало чем по строению отличается от пищевода. На самом деле это в общем является хранилищем проглоченной пищи, служит для выкармливания птенцов. Ну и понятно, что перистальти, ну от слова перистальтика, движение зоба обеспечивает поступление пищи в желудок, ее отрыгивание при выкармливании птенцов и удалении непереваренных остатков. Зубы исчезли, вместо них трубчатые железы мускульного желудка многих птиц образуют кутикулу, твердую кератиновую оболочку, которая, как жернова, перетирает пищу. Некоторые птицы заглатывают камешки, стеклышки, косточки и так далее для лучшего пищеварения. Ну вот восковица образуется, это у голуби, например. Ну у некоторых соколообразных, совообразных попугаев, на котором расположены наружные отверстия ноздрей, бывшие человеческие ноздри. Восковица обеспечивает подвижность надклювья по отношению к мозговому черепу у человека. Верхняя челюсть и мозговой череп, они неподвижно соединяются. Гибкая тонкая шея нужна предкам птицы, птицам. Почему? Она позволяет манипулировать орудием, клювом, как угодно. И понятно почему. В общем-то, за отсутствием способности сгибать туловище, иначе птицы не имели возможности достать с земли корм или напиться воды. В общем, туловище у них поставлено у некоторых на длинные ноги, аист журавль. Ну и вот особая гибкость шеи достигается за счет того, что суставные щели не мешают взаимной подвижности позвонков. Количество шейных позвонков у птиц увеличилось. У человека их 7, а у птиц до 25. Многие птицы могут поворачивать шею на 180 градусов, а некоторые даже ее крутить дальше до 270, а также изгибать как угодно. В отличие от млекопитающих, у человека научились двигать не только нижней челюстью, но и верхней относительно мозгового черепа. Это дает возможность манипулировать объектами клюве. Это вполне понятно, потому что человеческой руки у них нет. Вернее, она есть, но она переделана в крыло. Для полета крайне важно, чтобы позвоночник туловища был легким, монолитным и крепким. Многие позвонки срастаются между собой, шея, напротив, должна оставаться подвижной и гибкой. Ну и понятно, облегченность скелета птиц достигается за счет нескольких анатомических особенностей. То есть вот пневматизация пористости губчатого вещества костей, высокая минерализация этого костей и так далее, и сращивание костей. То есть вот такое строение имеет. Строение внутренних костей. Скелет крыла, вот тут показан, длина кисти у птиц по отношению к человеку увеличивается, а длина предплечья и плеча, она сокращается. Вот человеческая рука, а это уже человеческое, вернее нечеловеческое крыло. Ну и тело птицы почти полностью покрыто перьями, и перья являются производными кожи, а не чешуи рептилий, как считали раньше эволюционисты. Из костей запястья и пясти образована пряжка, вот во что превращается человеческая кисть. В общем, на тыльной стороне кисти крепятся самые крупные первостепенные маховые перья. Во время полета они обеспечивают тягу. У птиц рука крыла согнута, вернее рука крыло согнута, между плечом и предплечьем натянута летательная перепонка, что также обеспечивает маневренность и полет. Ну и форма тела, конечно, обтекаема во многом благодаря перьям. Функция оперения весьма многообразны, в том числе они, в общем-то, несущие плоскости, крылья, хвост создают обтекаемость тела. Они защищают от механических повреждений, в общем-то, перья и так далее. Прилегают, в общем, друг к другу, противостоят намоканию и переплетению пуховых частей опахал контурных перьев. И пуха удерживает около кожных покровов неподвижный слой воздуха, что мешает потере тепла. Ну и главное, что очень любопытно, птица не самолет, она имеет два пропеллера, два крыла. И где эти крылья расположены у птицы, вернее, пропеллеры у маховых перьев. В результате асимметричного опахала создается сила, закручивающая перо наподобие пропеллера. Но это не так давно выяснили, когда, в общем, стали
замедленную съемку к птицу полету прилагать и рассматривать птицу в полете. Птица может задействовать 2 пера в качестве пропеллера или 9 в зависимости от желаемой скорости полета. При взмахах, поворачивая крылья, птица снижает давление над крылом, а давление снизу называется подъемным, позволяет ей взлететь. Ну и способность крыльев на автономном режиме регулировать свою форму, приспосабливаться к воздуху. Это очень даже хорошо. И вот здесь мы видим, что птица летит, не затрачивая особых усилий, только поворачивая концы перьев наподобие пропеллера. В общем, при взмахе крыльев на долю секунды эти перья разворачиваются, маховые перья, к телу птицы, образуют эти самые. Ну и выдвигая пропеллер, выдвигая крыло вперед, птицы широко расставляют крайние, самые большие перья крыла. Ну и мгновенное, на наш взгляд, эти вот перья мы не увидим. В общем-то, зафиксировать это можно только, как говорится, в замедленной съемке. Перья, производные кожи, они играют роль теплоизоляции, как уже было сказано, отталкивают целесообразно. Все это показывает, что это целесообразно. Организм реагировал на новый образ жизни, смену экологической ниши и новый тип питания. То есть организм обладает такой способностью целесообразного реагирования. Хвост птицы служит рулем, он поворачивается в любую необходимую сторону. При взлете он служит дополнительной плоскостью при торможении и для подъема. Ну и для полета важно, чтобы рулевые перья, то есть перья хвоста, имели единую точку схода. Они росли вдоль длинного хвоста, поэтому хвост укорачивается, а хвостовые позвонки срастаются, образуется пегастиль. Таким образом, почему у птиц сохранился большой палец на кисти, тоже большой вопрос. Впереди запястья, где соединяется внутренняя и наружная часть крыла, есть небольшая группа перьев, называемая крылышком. Вот эти крылышки показаны, которые помогают птице при взлете и приземлении. Птица может приподнять крылышко и при этом, то есть, так сказать, отогнуть большой палец, и при этом образуется щель между крылом и крылышком. Без крылышка, например, голубь не в состоянии благополучно взлететь и приземлиться. Взмахи крыльев птиц летящей стаи совершаются в резонанс, а если соединить концы крыльев птиц воображаемой линией, то в фиксированный момент можно наблюдать синусоиду. Самая сильная птица летит впереди, воздух обтекает ее под определенным углом. Взмахи крыльев этой птицы порождают воздушную волну, которая переносит некоторую энергию. Если летящая следом птица попадает в эту воздушную волну, она хочет попасть, ей нужно прикладывать минимум усилий для полета, так как это вполне волне сопротивление воздуха минимально. Ну и морские птицы для облегчения полета используют энергию морских волн. Над гребнем морской волны возникает подъемный воздушный поток, и птица, влетая в него, может без усилий подняться вверх, затем она начинает падать, пока не попадает, в общем-то, опять в этот полет, вернее, так сказать, вот в эту сторону она движется, в этот поток воздуха следующей волны. Особенно часто, в общем-то, альбатросы пользуются этим. Воздух у Земли, особенно весной и летом, прогревается сильнее, образуются восходящие воздушные потоки. Расправив крылья, поддерживаемые этими воздушными потоками, птица без усилий вместе с ними поднимается и поднимается все выше и выше. В общем, орлы и всякие, как говорится, хищные большие птицы пользуются этим. Руки, крылья опираются на воздух, поэтому опускание крыльев в полете требует для птицы больших усилий, чем подъем, поэтому мышцы, которые опускают крылья, гораздо крупнее. Вот здесь мы видим большую грудную мышцу, поднимающую крылья. Ну и мускулатура птиц, опускание рук с стороны в сторону, как говорится, у птиц хорошо развиты, особенно хорошо развиты птицы. В общем, эти большие грудные, которые мы видим у человека. Ну и вот вид сзади, как говорится. Умение быстро схватить добычу пальцами ноги оказало влияние на формирование, как уже сказано, интертарзального, предплюсневого, межпредплюсневого сустава. И образовалась, кстати говоря, цевка.
Цевка это вот когда срастились, в общем, срощенные, да, значит, вот эти вот как бы плюсневые кости, они образовали одну кость. И дополнительный сустав на ногах увеличивает длину шага. Ну и цевка у птиц – результат приспособления к смягчению при приземлении. На ноге обычно 4 пальца, в общем, пятый мизинец рудиментировался. За ненадобностью число фаланг, в общем, варьирует от 2 до 5. Ну и вот, в общем, про этот самый сустав новый и о том, как предплюсно и пяточная человеческая кость срасталась, вернее, так сказать, таранная и предплюсневые некоторые кости и пяточные срослись вместе с большой берцовой костью. Голеностопный сустав у предков птицепернатых рептилий, как у человека, перестал действовать этот сустав, потому что взамен развился новый межпредплюсневый сустав, позволяющий легко и резко отталкиваться от земли и взлетать в случае опасности. И так человек превратился в птицу. Способность отталкиваться пальцами от земли помогает птицам быстро взлететь, при этом сформировался этот сустав. В общем, резкие скачки. Ну и попробуйте пройти гусиным шагом долго. Это, в общем, вам может быть удастся, может быть без предварительной тренировки не удастся. Бедро у птицы укорачивается и становится малоподвижным. Зато, в общем-то, голень и стопа, они приобретают большую, так сказать, нагрузку. И, в общем-то, для птицы гусиным шагом передвигаться одно удовольствие. Разнообразие нижних конечностей показывает, что птицы приспосабливались к определенной среде обитания. Сердце у птиц, как у человека, с полной перегородкой в желудочке, состоит из 4 камер, 2 желудочков, 2 предсердий. Полет – это крайне энергозатратное удовольствие для кровеносной системы. Во время полета сердце птиц развивает частоту ударов до 1000 в минуту и более, чтобы обеспечить циркуляцию крови, адекватную потребностям, в общем-то, организма. Причем здесь есть и большой, и малый круг кровообращения. Птицы относятся к теплокровным, обладают совершенной терморегуляцией. По сравнению с температурой тела человека, температура тела у птиц гораздо выше, около 40-45 градусов. Это связано с высоким уровнем метаболизма. Все процессы жизнедеятельности проходят у них гораздо быстрее. Именно поэтому для птиц характерно частое сердцебиение, мышечные волокна способны совершать гораздо большую работу за единицу времени, что необходимо для полета. Кроме того, высокая температура нужна птицам для высиживания и вывода птенцов. Ну вот схема течения воздуха по легким птиц и воздушным мешкам на вдохе. Первое изображение показывает, в общем, и второе изображение на выдохе. Оно показывает вот передний мешок и задние мешки. В общем, и это легкие показаны. Воздух при вдохе заполняет одновременно легкие легочные мешки. На выдохе воздух из воздушных мешков заполняет легкие. Этим механизмом осуществляется непрерывное дыхание на вдохе и выдохе, что крайне важно, потому что у птиц интенсивный обмен веществ. Поэтому нужны большие запасы воздуха, особенно в полете. Ну и понятно, что воздушные мешки сами не осуществляют этот газообмен, это новоприобретение, они хранят воздух и действуют как меха, поддерживая поток свежего воздуха через легкие в одном направлении, как при вдохе, так и при выдохе. При течении воздуха через систему мешков легкие не происходит смешивание богатого кислородом бедного, в общем, богатого кислородом и бедного кислородом воздуха, в отличие от дыхательной системы человека и млекопитающих. В этом отношении птицы продвинулись дальше, чем люди. Вдыхаемый птицей воздух движется через специальные трубочки бронхиолы в легких, попадает в эти мешки. Ну, в общем, это понятно. Система воздушных мешков, выросты, все это, в общем, полые кости тоже облегчают вес тела в полете. Ну и все это, в общем-то, от ввода лишнего тепла, потому что птица может перегреваться, это, в общем, охлаждает. Ну, а также это изменяет эти воздушные мешки, плотность тела, например, при отталкивании воздуха, который набегает на это обтекаемое тельце птицы,
и при нырянии. Ну и вот еще, как используется пример вторичного использования воздушного мешка в великолепный фрегат. У самцов надувные горловые мешки ярко-красного цвета диаметром до 25 сантиметров, у самок белое горло. Самцы строят гнездо на деревьях, самки выбирают хвостяка самым большим горловым мешком. Периодически самки садятся на край гнезда и обследуют, в общем, этот горловой мешок. Если самка трется, например, о горловой мешок вот этого великолепного фрегата, то брачный союз совершен. Ну а половая система у птиц, в общем-то, тоже показывает, что они имели более сложную, их предки, половую систему. Организм птицы снабжен парными половыми органами и путями. Ну вот, для размножения задействуется только их левая половина. Причина в том, что крупные яйца в парных яичниках, вот женские, в общем, мочеполовая всякая система, она, в принципе, ну не только вот так, и клоака, в общем. И здесь видно, что рудимент правого яйцевода есть. И вот этот вот левый яйцевод, он фактически и действует. Самец все время внебрачного периода стерилен. Его семенная жидкость генерируется исключительно на этапе ухаживания, размножения. Это сигнализирует о том, что он готов к соитию. Период брачных игр пернатых происходит на весну-лето. При этом с наступлением весны их семенники у самцов растут в своем объеме почти в 1000 раз. Половые пути у самок и у самцов также выходит в клоаку оплодотворение. Ну, то есть это вот как бы уже перераспределение вторичное. Понятное дело, что они половое, мочеполовое отверстие потеряли. Вернее, отдельное мочеполовое отверстие, отдельный анус. Оплодотворение происходит в результате так называемого клоачного поцелуя. Петух накрывает курицу. Но у некоторых птиц, в общем-то, сохранились у самцов, вот, например, пенисы, и, в общем-то, вполне себе даже очень крупные. Вот у аргентинской савки у самцов достигает 32-45 сантиметров, по длине самой утки 28 сантиметров и весе 640 грамм. У 97% видов птиц нет полового органа, вместо этого у них есть клоака. Ее можно характеризовать как 3 в одном. И мочеиспускание, дефекация, оплодотворение птиц происходит через клоаку. Ну и вот птенцы. Появились птенцы, они тоже разные. Есть птенцы выводковых птиц, а есть гнездовых. И здесь мы видим, что однодневный птенец американских зуек, в общем-то, он готов уже практически к жизни. А вот тут луговой трупиал и его яйцо, в общем, однодневный птенец, он слепой и совершенно неподготовленный. Это является доказательством того, что не только взрослые особи изменяются под воздействием среды, но и их эмбрионы. Это очень важно. В общем-то, ну, например, кустарниковый большеног, кустарниковая индейка, австралийская сорная курица. Самка откладывает в кучу, огромную кучу, созданную самцом гниющей растительности до 24 яиц. Птенцы после вылупления ложатся внутри этой кучи, начинают ложатся на спину и начинают сами разгребать кучу ногами, чтобы выбраться наружу. Кто учил птенцов такому способом? Никто. Пример наследования благоприобретенных признаков инстинктивного поведения у новорожденных, что отрицают, в общем-то, дарвинисты, эволюционисты. Ну вот птенец шагает, бодро шагает по просторам австралийских каких-то прерий. Также термин яйцевой, это, в общем, зуб есть, который применяется для обозначения, в общем-то, прочного заостренного рогового коготка на переднем конце челюсти у зародышей, например, в общем-то, у всяких, так сказать, куриных, и он разбивает, после вылупления отпадает. Тоже это приспособление, эмбрионы изменяются целесообразно, чтобы быть готовым к взрослой жизни. В общем, эмбрион как будто знает, что ему надо разбить этим своим клювиком это яйцо, яйцевую оболочку. В яичнике созревают с несколько яйцеклеток, созревают в разное время, созревая,
накапливается желток, а в общем там происходит оплодотворение, теперь яйцу предстоит долгий путь. Оно одевается во все яйцевые оболочки, белковая оболочка, например, 5 часов наматывается в течение слоев. Почему белок является, в общем, хранилищем воды. И в отдельно взятом яйце вода и влага, это очень важно. В скорлуповой железе за 15 часов формируется скорлупа, твердая скорлупа. Захоранивают отходы прямо в яйце в особом мусорном мешке, который называется алантоис. И фактически вот в этом мешке продукты распада выделяются в сухой, плохо растворимой форме. Иначе бы они могли отравить зародыш. Это не мочевина, как у человека, не мяк, как у рыб, а сухая мочевая кислота. Ну и желток, кладовая с пищевыми запасами. К моменту вылупления птенца почти ничего не остается, все съедено. Он, как принято говорить, рассасывается. Ну и понятно, что скорлупа, в общем, яйцо птиц вторично по отношению к плодному яйцу млекопитающих и человека. Ну почему? Ну потому что хотя бы что есть хориоала, вот это вот, так сказать, то, что мы называем, так сказать, этот алантоис, вот, то есть он что-то такое производное и хориона, и, в общем-то, где-то у нас дальше почему-то не идет. Так, вот, значит, вот у нас это вот все значит, и вот что мы здесь видим? Скорлупа пронизана многочисленными узкими трубочками, в общем, через них осуществляется газообмен. Этих, в общем-то, пор в яйце тысячи, поступает кислород, уходит углекислый газ. Ну вот, это еще не все, чтобы быстро доставить поступающим к порам кислород из ткани растущего эмбриона, в яйце формируется особый дыхательный орган, похожий на плаценту млекопитающих. Это хориоалантоис, сложная сеть кровеносных сосудов, выстилающих яйцо изнутри. И мы с вами понимаем, что это рудимент плаценты, которая, в общем-то, была у предков этих кур и разных яйцекладущих птиц. Поры в скорлупе позволяют зародышу получать кислород, но через поры же испаряется драгоценная вода, поэтому вода хранится в белке с запасом. Ну и при интенсивном полете расходуется много воды, у птиц рудиментировался мочевой пузырь, а это облегчило вес птицы. А мочевина, хорошо растворяемая в воде, перестала выделяться из организма, она была заменена на мочевую кислоту, плохо растворяемую в воде. Это приспособление к полету. Отпала необходимость содержания большого количества воды в организме. Ну и с другой стороны, использование мочевой кислоты позволило перейти от живорождения к откладыванию яиц и сохранять отходы жизнедеятельности, захоранивать их прямо в яйце. При развитии плода в яйце выделяется большое количество этой мочевой кислоты, и они внутри скорлупы остаются. В общем-то, если бы мочевая кислота растворялась в воде, то зародыш бы погиб. То есть это адаптация к яйцекладению. Ведь у млекопитающих, у человека продукты белкового обмена растворяются, удаляются через кровь матери, через плацентарный барьер в виде мочевины, о чем, собственно, мы и говорили. Вот это вот плацента, которая, в которой, в общем, созревает плод. У яйцекладущих все несколько иначе, но в принципе похоже. Конечным продуктом азотистого обмена птиц и насекомых является мочевая кислота, выделяемая в форме кристаллов, что связано с необходимостью сохранения воды. Ну и понятно, что потребность организма птиц в воде невелика. Кожное испарение птиц незначительно. Кроме того, вода из мочи всасывается обратно, когда моча находится в верхнем отделе клоаки. Плотоядные и плодоядные птицы не пьют вовсе. У птиц плохое обоняние, связанное с переходом в воздушную среду, зато прекрасное зрение, чтобы издали отличить своих от чужих. Они надевают разноцветные наряды. Кроме того, важная роль в привлечении себе подобных имеет неповторимая птичья песня. Конечно, это адаптация к такому образу жизни, который ведут птицы, летая с ветки на ветку, туда-сюда, и огромное расстояние. Как найти своего, отделить своих от чужих. Ну и мигательная перепонка, обычно полупрозрачная, ее можно провести поперек глаза.
В общем, так они и проводят для увлажнения при сохранении зрения. Действуют как очки у мотоциклиста, защищают на время полета. У птицы есть 3 веко, мигающая мембрана, которая защищает глазное яблоко от загрязнения и пересыхания. Таким образом, у пернатых, в общем-то, есть сон намного он короче, быстрый сон, фаза REM-фаза. При этом они каким-то образом сохраняют тонус в некоторых мышцах. Например, несмотря на быстрый сон, птицы могут продолжать стоять на одной ноге. Фрегаты во время быстрого сна хоть и роняли голову вниз, но не сбивались с курса. Итак, дорогие друзья, всего доброго. Александр Белов, спокойной ночи.